Продовжуються пошуки компромісу між владою та мешканцями. 14 січня у виконкомі відбулося засідання робочої групи з питань житлово-комунального господарства. Після двох акцій протесту, які відбулися у грудні, активісти сподіваються, що влада врахує їхні вимоги. Як ефективно реформувати житлово-комунальну сферу в місті, скоротити витрати та, як наслідок, знизити тарифи, ці питання цікавлять громаду в першу чергу. Але конструктивного діалогу знову не вийшло. Спочатку присутні ніяк не могли порозумітися, кому ж з них закон дозволяє приймати участь в обговоренні а хто взагалі не має права вирішувати долю міста? Тому комісія, яка мала б опрацьовувати комунальні питання, і досі не сформована, хоча відбулося вже друге засідання. У 2013 році, коли був мітинг, де було зібрано 6, 000, 6 підписів, з тих пір іде розмова про, е, про роботу ПЖРО. з тих пір йде розмова. І я хочу сказати, що до комісії. Якщо комісія, яка була в прошлому році, ми цілий рік працювали яку вклад кузирей, е, е, ходили вкладку дрявців, там, запека, тобто, якщо ми цілий рік в прошлому році, на прошлому році, в 2013 році працювали. Кінцевому результати ми нічого не отримали, мало того, вони тихенько прийняли якесь рішення, це рішення не виконується до сих пір, вони обдурили нас, не запросили на сесію, то як можна їх сьогодні знову пропонувати в комісію? Вони мають право бути присутніми, але ну, тут їх не в комісії їх не повинно бути. Я як як житель города, не нію вам довіряти. Так ініціативна ви ви групи. Ну, подивіться, дайте договорю. Тобто, поэтому, якщо зараз ви будете... скажем так, наделяйтесь властью, как от представителей жителей города, для каких-то определенных голосований. Справедливо и честно будет э, объявить по городу, что сейчас собирается вот группа, которая э, с одной стороны исполком, с другой стороны, э, представители жителей города. А э, в данном случае это есть другие громадские организации, которые заинтересованы в том, чтобы город развивался. Дать, э, чтобы вот, другим возможность тоже принимать участие в решении. Сий голова должен возглавлять, Милюшка Анатолий Николаевич должен быть его первым замом, туда должен войти юрист, и мы начать работать. Есть у вас доверие или нет, мы сейчас тогда надо делать референдум в городе, это группа. То есть мы заинтересованы в эту организацию, то есть реализовывать. Заинтересованы. Люди собирались на митинги, собирались. Они хотели что-то новое, значит, мы должны идти на то я не думаю, что самозванцы пришли, которые, ну вот, вот так. Поэтому зараз заговаривать, или мы работаем, или давайте вот, просто прекратим, никому не нужно это самое. Есть инициативная группа, есть митинги, есть сфолиирование людей и стурбованность по тарифам. Все это понимают. Чи нужно реформировать, или чи нужно как-то изменивать тариф, тоже нужно, тоже все погоджують. Я е, хочу сказати, якщо ще хтось хоче, окрім цієї ініціативної групи, я представляю Координаційну Раду політичних партій і громадських організацій і представляю міську організацію партійну е, освітяну. Е, може освітяни теж висунуть якийсь проєкт, тому може і ні. Їх теж залучить до цього обговорення. Ну, якась, може, не знаю, там, соціалістична партія, комуністична. Все це може бути і ось е, хочуть. Представить свой проект. Нехай представляют. вреште решт голосовать будут депутаты. після проходження всего этого по комиссии. Инициативная группа, по сути дела, никогда не хотела участвовать в голосовании. Это уже нас вынуждает. Мы в течение месяца ходим, добиваемся. Наша задача. Оставить, скажем так, тариф на том уровне на сегодняшний день и дождаться, чтобы власть именно, ну, скажем так, предложила вариант. Мы, кстати, уже три раза собирались и предлагали свои варианты. То есть самые простые и не требующие, скажем так, особого там умозаключения. То есть сжать количество жеков, скажем так, с 6 до одного или там до двух максимум. То тобто, щоб це було не об'єднання, а просто, скажем так, може, оно і не надо. Якщо по суті дела один-два жета, то нам и не надо об'єднання. Тобто руководитель жека і начальники учасників, які будуть делать нам услуги. Ось таке бачення майбутнього житлово-комунальної сфери у громадських активістів. А керівництво ЖРЕО тим часом представило свої аргументи. Хоч багато умних, хороших. в том числе то, что мне не дали еще на самом нашем первом совещании сказать, у меня было предложение тогда, оно и сейчас остается в силе. Это чтобы вся инициативная группа свои предложения выписала в печатном варианте. У них есть юристы, пусть проработают с этим. Потом эту информацию дадут в исполку. Мы со своей стороны. Тоже прорабатываем, даем исполком. Потом собираемся, сравниваем и говорим, ребята, вот это можем, вот это не можем. Юристы говорят, вот это в соответствии с законом сделано, а вот это нет. И все. Это просто. Давайте скажу, что такое тарифы и что такое экономически обоснованные тарифы. Сначала я и в своем интервью говорил. Мы просчитали так, как положено все э, услуги, 100% периодичностью которая положена, проценты на ремонт э, текущий тоже только, только как положено. У нас получилось двухэтажные дома 1168, э, трехэтажные дома 890, 4 938, пятиэтажный дом 957, девятиэтажный э, дом 785. 10-этажный дом 7,25. И тогда встал вопрос, а кто будет платить какие тарифы? Ой. Никто. Правильно. Это шоковые тарифы. Поэтому где-то месяц бились с исполком. Это мы убираем, это убираем, это сокращаем. Мы дошли до того, что дошли. Порядка 3,50. Сейчас мы в, каком, в какой ситуации? Довольно интересно получилось. С сентября месяца пролить это русское отделение, прислало письмо о расторжении с нами договора на обслуживание лифтового хозяйства. Мы мы говорим, мы будем начинать процедуру, только не это самое, не отключать эти лифты, потому что мы понимаем хорошо, если пару недель хотя бы лифты простоят без напряжения, Тут часть из них разрегут это однозначно. Вы это знаете тоже, не буду иметь. С 1 февраля они сейчас будут ждать или первого зама, или же мэра, который скажет сроки. Когда они будут иметь все тарифы, которые они в кривом роге с 2011 года ввели. С 2011 года. Дальше. У нас э, стоимость электроэнергии на лифты, на освещение... Сейчас 24 копейки в тарифе. Каждый из вас платит 42. А вот эта разница, она растет, растет, растет на взгляд. Уважаемые товарищи, давайте начнем с того, что вот депутаты, их же люди избирают, правильно? А люди дают наказ. Тарифов нет, повышений больше. Выход какой? Я вам говорю, выход я вам говорю. Значит, ну вот, Олег, сам, пишут, говорит, что, подождите, Значит, говорят, что не может нам на таких тарифах, ну нельзя работать так, я говорю, пожалуйста, пишите заявление на расчет, если такие там, объявляйте конкурс, кто на таких тарифах может пойти и работать. Никто, без конкурса. Давайте, а я вам даю гарантию, я вам даю, не перебивайте, а я вам даю гарантию, что 20, минимум 30 человек придет сюда, придет и на этих тарифах, я вам говорю, докладывай, что можно. Вот, Олег Михайлович, скажите, пожалуйста, вам было лишнее КП похорона бюро? У этого Я Нет, оно вам было лишнее? КП чистое место, вам было лишнее? По закону оно должно быть как Нет, нет, В любом случае, вы должны понимать, что любите вы исполнительную власть, не любите ее, это такое дело. Но всю ответственность, всю ответственность за жизнеобеспечение города несет исполнительная власть. Поэтому вы поймите, что какие-то там, допустим, не, не может быть фантастические какие-то идеи и все остальное, которые могут привести к нарушению вот этого вот обеспечения жизнедеятельности, они естественно приниматься не будут. Поэтому, как бы вы ни хотели или не хотели, э, э, говорим мы о тарифах, э, в любом случае, скажем так, э, хотим мы этого или не хотим, они будут изменены. Потому что, ну я вам в частности скажу, вот э, до конца января, если мы не решим вопрос по изменению цены на обслуживание лифтов... То лігти в місті Локтово можуть прикратить свою роботу. Влада представила три моделі реформування житлово-комунального господарства. А щоб громада краще зрозуміла ці моделі, на наступну зустріч вирішили оформити їх наочно. Я пропоную. давайте так, але на наслідче засідання. Ви отакий от плакат, рисуйте, директор, і поїхала рані. Скільки буде жертв, Скільки буде. сколько ИТР, да, сколько компьютеров, сколько, сколько программ, будет. что это даст, какое, сколько высылки. Люди тоже самое, Лукашич, во главе со своей командой тоже рисуют локации и говорят, что как-то дозволит, что Будет один же. Давайте, давайте, давайте все-таки вернемся к тому, что сейчас мы хотели определиться, что это будет 4 человека ПЖРО, 4 человека горисполкома, 4 депутата, 16 человек. 12, 12. 12 ваших, 24 человека плюс голова нейтральная. Есть. Мы определились, сделали этот протокол. И, например, как может быть оно чуть-чуть неправильно будет выглядеть, я не знаю. Я вижу это так, что мы встречаемся через неделю, слушаем презентации о реформирования. И слушаем презентацию. Нет. Да. А. И с, полкома. Мы мы с Реформирование, ну кудрявцев с полкомом, хотите две, вот разделить на два табора. А вот мы кидали. Да не да, надо ничего делить. Э, слушаем их за за презентацию они... через неделю обмазаваем это все. Слушаем вашу презентацию вторую сторону и потом. Через неділю приходім какому та обшому нарешті почав вимальовуватися консенсус між міською владою та жовтоводцями. І ми сподіваємось, що на наступному засіданні буде обрано один з варіантів реформування жрео.